Внимание, смена. В 6 часов 0 минут получен сигнал на начало штабной тренировки. Провести оповещение в соответствии с инструкцией. Внимание! Получен сигнал на начало штабной тренировки. Внимание! Включить сирены. Подать единый предупредительный сигнал внимания всем. Внимание! Граждане! Производится техническая проверка системы оповещения. Всем. Проводится проверка готовности системы оповещения населения. Внимание, внимание, внимание! Говорит Главное управление МЧС России по Республике Бурятия. Внимание! Граждане! Система оповещения населения. Производится техническая проверка системы оповещения.